Вітаю, друзі, і доброго ранку. Студія це країна онлайн. Протягом всього тижня ми розповідали вам, як працюють середньовічні майстри, що вони виготовляють. Сьогодні ми покажемо, як це використовують. Тож ходімо. Як і у будь-які часи, будь-який ранок починався зі сніданку. Доки хлопці ще сплять, дівчата вже готують. Доброго ранку, дівчата. Добре. Що це сьогодні на сніданок і що це ви готуєте? Ну, Ми готуємо на сніданок супчик. Потому что у нас людей много в лагере, да? надо всех быстро накормить. И самая сытная пища, теплая, горячая, которая придаст сил на весь день, это, конечно же, супчик с наличием мяса, с наличием грибочков, морковочки. Так как мы реконструируем средние века, стандартный суп, который в нашем представлении современной хозяйки, мы такой не готовим. Потому что, например, картошки не было, то есть мы в суп не добавляем картошку. Мы готовим по старинным рецептам, которые в основном заключаются с приготовлением таких вот брюквенных, да, то есть это морковка, это сельдерей, это лук-порей. Также в супах приготовляли там большое количество там грибочков, копченого мяска. Так что, кстати, у нас там подгорает, можем пойти вместе с вами туда это все добавить. Вот. Солнечное масло тоже не использовали, поэтому мы делаем зажарку на стандартном рецепте, то есть это использование Сала, смальца і копченості для вкуса. А що стосується різноманітних консервантів, спецій, що було, що використовували, який взагалі смак був у їжі? Ну, це було... На наш взгляд, мне кажется, мы бы сегодня такое не ели, потому что, как мы знаем, даже соль начали использовать где-то с 15 века. Также не было традиционных приправ типа перца, там, кориандра, то, что мы сейчас добавляем в супы. Тогда это не пользовались. Основная еда была, это было мясо, это была капуста, это была морковка, брюква. Ну, вот так вот и готовили. Каши, много много добавляли каш, пшеничная каша, там различные там ячменные каши готовили, кашу с топора. Ну, вы как наш гость должны обязательно попробовать наш супчик. Давайте спробуем, что это. Очень смачно, звісно, солі не вистачає. Тож мы, що с вами побачимось, давайте вымакаем камеру, камера, хлопцы, и зараз поснедаем.